Вітаємо вас, панове, і сніданок з 1 плюс 1 в прямому ефірі триває. Знаєте, у нас в гостях колега, наша колега, редактор з телеканалу плюс 1, 1, Ганна Демідова. Аня, доброго ранку. тобі. Доброго, Ран. доброго а, так утра. от Ганна Не просто так сьогодні. У нас вона в ролі письменниці. А, дівчина написала книгу Ода Адіночіство. Причому, причому, о, При угу. цікаво? О, і да окремими словами. А, так, Аня, ось книга. Угу. А, красотка, я могу сказать. А, я пришла до того еще статапизма. Я хочу сказать, что мне нравится, когда люди специалисты в своем деле. А, телевизионщики, повары, токари. Я специалист по одиночеству. Поэтому, соответственно, доктор наук в этом деле. Поэтому, естественно, я сценарист. Написать книгу было несложно. Так и вот что удивительно: краткая инструкция, как стать счастливым, будучи абсолютно несчастным. Где, ребят, это не роман, это на самом деле книга о том, что творится на самом деле на телевидении. один плюс один заявила Штункаме. А... Ну, вот на самом деле вопрос зрителям всегда очень интересно безумно заглянуть за кадр. То есть, в принципе, это книга о том вот, о личной жизни женщины-телевизионщика, да? То есть, вот, это вот, это вот, автобиографическая? Вот, вот. А, нет, это не автобиография, это, конечно, выдуманная история, но посвящается эта книга двум барышням победам это виктории побережная моя сестра так. Виктория Лезина, это наш генеральный Лезина продюсер продакшн да. Uh -huh. да это девушки self-made и книга, в принципе, о девчонках, работающих на телевидении, о том, что они работающие и думающие девочки. И а вот с ними случаются разные перипетии. То они влюбляются, то разводятся, то работают, создают проекты. И, в принципе, книга о жизни, потому что жизнь, ребята, это лучший драматург. Это правда. Вот мы знаем, что в книгах есть главы, а у тебя почему-то тут отрезки. Это книга не о математике. Отрезок номер 38, например, 39 и так далее. Почему Я отрезки? Я прочитал. Да, почему отрезки? Потому что жизнь состоит из отрезков. 12 лет, 25, 30, в принципе, вот, вот мне так кажется. Конечно, я не знаю, я там не априори верная станция, но мне так почему-то показалось, что жизнь наша, это вот ее можно померить линейкой логарифмической. А с чего, какой эпизод э, стал началом твоей карьеры на телевидении, когда было? Я пришла на телевидение и говорю, я очень хочу работать на телевидении, возьмите меня, пожалуйста. Причем, ребята, это невероятно. У нас журналист... Сейчас, а ты-то по образованию экономист, как такое могу произойти? Ну, это было, честно говоря, давно. Сколько? Ну, как давно? Я молода. Да не так давно было? Нет, это было года 4, по-моему, назад. Я пришла, я постучалась в кабинет, мне повезло сразу вот к Виктории, постучалась и говорю, я очень хочу работать на телевидении. Она говорит, а ты умеешь писать? Я говорю, умею. Я на тут момент бы все сказала, mm -hmm. что я умею делать, если бы меня взяли. А ну, сегодня Поэтому... сегодня презентация этой yeah. книги, правильно? Mm -hmm. Я я хочу вот что сказать. Вот э, мы перед перед всей rozmою вирішили почитати там кілька фраз, ну, за звичай щоб зрозуміти, про що книга. І я прочитавши э, там дві фрази, я не змогла зупинитися, я дочитала все до кінця. Так. А це дуже гарний показник того, що книга прочитається просто на одному подисі. Може сказати, от, наприклад, да, а нове покоління думаючи, працюючої молодіж. Эта книга трьох вічних состав. любого коктейля жизни, любви, дружбы и смерти без вкусовых добавок только настоящие чувства ребята хотите по почувствовать магию телевидения вот наверное это единственная книга в украине а, которая написана редактором телевидения где вы можете узнать а, все что происходит вот за, за камерой очень вкусно написано очень вкусно вы можете выиграть эту книжку мы разыграем так. ее на студентю facebook и теж запрошение на сегодняшнюю презентацию Спасибо тебе, Аня. Спасибо вам. Пишите Спасибо. письма, пишите книги.